예, 안녕하세요. Добрый день. 기도로 시작하겠습니다. Давайте начнем с молитвы. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец, полный любви, полный благодати, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что Ты искупил нас и даешь нам жить, уповая на Царство Небесное. 또한 주님의 교회 가운데 참여케 하시고 말씀을 따라서 살아가도록 인도하여 주신 은혜 감사합니다. И также, Господь, благодарим, что привел Ты нас в Церковь Твою Божию и ведешь нас так, чтобы мы жили, соблюдая Слово Твое Божие. 세상에 사는 동안 오직 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, Господь, пока мы живем в этом мире, чтобы мы жили угодно только Тебе жизнью. 무엇보다도 이 교회를 통해서 한 사람이라도 더 많은 영혼이 주님께 돌아올 수 있는 은혜를 베풀어 주시옵소서. И прежде всего, Господь, дай Твою благодать, чтобы эту церковь как можно больше людей пришли к спасению. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. И благодарим, Господь, что Ты сегодня собрал нас в этот Господний день, в этом месте одном. 말씀을 통해서 새로운 마음과 새힘 얻도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, через Слово, Господь, обрести новое сердце и новую силу. 특별히 오늘 말씀을 통해서 구원의 확신을 얻고 담대하게 살아가도록 도와주시옵소서. Особенно, Господь, помоги, чтобы через сегодняшнее Слово мы обрели уверенность в своем спасении и могли жить еще в большем дерзновении. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 교회를 사모하는 심령을 부어주시옵소서. Благослови, Господь, братьев и сестер, которые сегодня не могут находиться с нами. Дай им, Господь, чтобы они также стремились к Слову, к Церкви Твоей Божией. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 필요한 말씀으로 채워주시옵소서. И также наполняй нужным Словом Твоим Божьим вот те церкви, которые расположены в разных местах. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И 기도드립니다. во имя искупившего нас и воскресшего Господа нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Библию. 로마서 1장 Послание к римлянам, глава 1, 15절부터 17절까지입니다. стихи с 15 по 17, страница 188. Послание к римлянам, глава 1, стихи с 15 по 17. «Итак, что до меня, я готов благовествовать и вам, находящимся в Риме, ибо я не стыжусь благовествования Христова, потому что оно есть сила Божия ко спасению всякому верующему, во-первых, иудею, потом и елену. В нем открывается правда Божия от веры в веру, как написано, праведный верою жив будет». 여기 15절에 보면은 Итак, в 15 стихе 사도 바울이 로마에 있는 너희에게도 복음 전하기를 원한다 그랬거든요. Павел говорит о том, что он желает благовествовать и вам, находящимся в Риме. 로마에 있는 사람들은 6절에 나와 있습니다. Находящиеся в Риме, кто это? В 6 стихе написано. 예수 그리스도의 것으로 부르심을 입은 자들이다. Это призванные Иисусом Христом. 그리고 주님의 성도라고 했습니다. Написано 7절에는 в 7 стихе, что это святые в Господе. 이미 거듭난 사람들에게 То есть уже рожденным свыше людям 이 편지를 보낸 거예요. Павел отправляет это послание. 이미 거듭난 사람에게 바울이 왜 이 복음 전하기를 원했을까요? А почему же Павел хотел донести вот это благовествование вроде бы уже рожденным свыше людям? 로마 교회는 바울의 전도로 세워진 교회가 아닙니다. Потому что церковь в Риме, она не была поставлена Павлом. 그런데 복음 안에서 한 형제의 자매이기 때문에 Но поскольку эти братья и сестры все одни в этой благой вести, 그들의 안부를 묻고 신앙을 격려하고 싶었던 거예요. он хотел приветствовать их, да, и хотел поддержать их в вере. 그래서 복음의 교리를 다시 한번 자세히 그리고 논리적으로 정리하고 있는 겁니다. И поэтому очень подробно и логически он опять как бы упорядочивает вот эту истину благой вести. 그래서 성경은 우리에게 그 복음의 진리를 제시합니다. И Библия как раз нам
представляют эту истину Евангелия. 우리가 읽은 바대로 복음에는 하나님의 구원의 능력이 나타나 있어요. И как мы читали, что в нем, благой вести, открывается правда Божия от веры к веру. 그리고 더 веру. 구체적으로 말합니다. И более конкретнее тут сказано. 바울 사도는 복음에 하나님의 의가 들어있다고 말합니다. Павел тут четко подчеркивает, что именно благой вести есть правда Божия. 사람은 복음에 나타난 그 하나님의 의를 믿음으로써 믿음을 갖게 된다고 말하고 있어요. И Павел говорит, что человек будет иметь эту веру через веру в правду Божию. 결국 로마서는 사람이 어떻게 하면 하나님의 의를 소유할 수 있는가 하는 문제를 우선적으로 다루고 있습니다. В итоге, прежде всего, послание к римлянам затрагивает вопрос, как человек может иметь правду Божию, либо достичь праведности. 달리 말하면 Другими словами, 어떻게 하면 사람이 거듭나서 하나님의 자녀가 되는가 하는 문제예요. затрагивается вопрос, как человек может родиться свыше и стать детем Божьим. 우리 읽었던 본문에서 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라. В нашем открытке есть, основном тексте есть такие слова: «Праведный верою жив будет». 그래서 로마서 1장부터 8장까지는 Поэтому к римлянам, да, с 1 по 8 главы, 의인이라는 말이 강조가 되고 있는 там 겁니다. подчеркивается слово «праведный». 그리고 하나님의 의를 소유한 자가 의인이라는 걸 강조하는 거예요. И подчеркивается, что только тот, кто имеет правду Божию, является праведным. 자, 그럼 하나님의 의를 소유한다는 것은 무슨 말일까? А что же означают вот эти слова, да? Иметь правду Божию. 로마서 3장 19절 20절입니다. К римлянам 3 глава, 19 и 20 стихи читаем. 3 глава, 19 и 20. «Но мы знаем, что закон, если что говорит, говорит состоящим под законом, так что заграждается всякие уста, и мир становится виновен перед Богом, потому что делами закона не оправдается пред ним никакая плоть, ибо законом познается грех». 하나님께서 우리에게 율법을 주신 것은 하나님의 의에 사람이 결코 이룰 수 없다는 사실을 알도록 하기 위함입니다. Для чего Господь Бог дал закон? Чтобы человек понял, да, что сам он ни в коем случае не может достичь вот этой святости, то есть правды Божией. 율법을 통해서 하나님께 나아가려는 사람들의 입을 막기 위한 것이다. Что заграждаются всякие уста вот тем людей, которые хотят через соблюдение законов идти к Богу. 그리고 하나님의 심판 아래에 있다는 것을 알도록 하기 위해서입니다. И для того, чтобы они знали, что они становятся виновны пред Богом, то есть находятся под судом Божиим. 한 가지 분명한 선포가 있습니다. Есть одно четкое провозглашение тут. 그러므로 율법의 행위로 그의 앞에서 의롭다 하심을 얻을 육체가 없나니 Потому что делами закона не оправдается пред ним никакая плоть. 율법과 십계명을 지켜서 하나님 앞에 의롭게 되는 사람은 없습니다. Нет человека, который, соблюдая законы 10 заповедей, получает оправдание пред Богом. 율법은 죄를 깨닫도록 하기 위해서 주신 거예요. Потому что закон дан для того, чтобы познать грех. 하나님의 완전한 의에 죄인인 사람이 결코 이룰 수 없다는 사실을 인정하도록 한 겁니다. Для того, чтобы грешный человек понял, что он никогда не может достичь святости Божией. 21절입니다. 21 стих. «Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божия, о которых свидетельствуют закон и пророки». 하나님의 의를 소유하는 방법은 두 가지예요. То есть двумя способами можно обладать этой правдой Божией. 첫 번째는 Первое 율법을 온전하게 지키는 거예요. – это в совершенстве, да, нужно соблюдать закон. 하나도 빠짐없이 항상 지키는 겁니다. Не упуская ни один закон, еще постоянно нужно соблюдать законы. 율법을 지켜서 하나님의 의를 얻는다는 것은 결국 불가능한 거예요. То есть невозможно, соблюдая законы, достичь правды Божией. 자, 그런데 21절에 새로운 소식이 있습니다. Но в 21 стихе есть новость одна, 이제는 율법 외에 하나님의 한 의가 나타났다. что ныне, независимо от закона, явилась правда Божия. 이 하나님의 의는 율법과 선지자들에게 증거를 받은 것이라. То есть вот это, о которой свидетельствуют закон и пророки. 율법과 선지자들에게 증거를 받았다. 즉 성경의 증거다 그 말이에요. То есть свидетельствуют закон и пророки, имеется в виду, что об этой правде Божией свидетельствует Библия. 그래서 성경은 이제 새롭게 나타난 하나님의 의를 말하고 있는 거예요. И теперь Библия говорит о правде Божией, которая заново явилась 이것은 нам. 율법을 지키는 것과는 다른 Но 겁니다. это отличается от соблюдения законов. 그래서 22절에 밝히고 있어요. И в 21 стихе тут проясняется,
является, 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 모든 믿는 자에게 미치는 하나님의 의다는 거예요. то есть в 22 стихе, правда Божия через веру в Иисуса Христа во всех и на всех верующих. 예수 그리스도를 믿음으로써 То есть веру в Иисуса Христа 하나님의 의를 가질 수가 있는데 можем иметь эту правду Божию. 이것은 유대인이나 이방인이나 차별이 없다. Но здесь нет различия, еврей ты, и иудей ты или еллин. 23절에는 И в 23 стихе, 모든 사람이 죄를 범했기 때문에 하나님의 영광에 이르지 못하는 거예요. потому что все согрешили и лишены славы Божией. 죄인이 율법을 지켜서 하나님의 의를 갖지 못한다는 말과 같아요. Это равносильно тому, что грешник, соблюдая законы, не может иметь все равно правду Божию. 다른 방법이 필요한 거예요. Требуется другой способ. 하나님이 준비하신 방법, Способ, который приготовил сам Бог. 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아서 Через искупление во Христе Иисусе. 하나님이 독생자 예수 그리스도를 이 땅에 보내셔서 То, что Бог отправил единородного Сына Иисуса Христа на эту землю, 십자가에서 피 흘리심으로써 우리의 죄를 대속하신 거예요. 대속. чтобы Он пролил свою кровь на кресте и искупил нас. 그 사실을 믿는 자에게 하나님의 의를 주시는 겁니다. И верующему в этот факт дается правда Божия. 이것이 하나님의 은혜라고 얘기를 했고 И сказано, что это благодать Божия. 값없이 의롭다 하심을 얻는 거다 То есть, 그랬어요. получая оправдание даром написано. 여기 값없이라는 말을 주의할 필요가 있어요. Стоит обратить внимание на значение слова «даром». 값을 매길 수 없을 만큼 귀중하다 이 말입니다. Имейте в виду, что на это настолько драгоценно, что никакая плата тут не проходит. 그런데 구속의 효력을 나타내는 것이 뭐냐? Но как искупление проявляется в действии? 25절에 나와 있습니다. Какова эффективность его? В 25 стихе. Которого Бог предложил жертву умилостивления в крови Его через веру для показания правды Его, прощения грехов, соделанных прежде. 십자가에 흘리신 피라고 얘기를 하고 있습니다. Сказано, что это кровь Иисуса Христа, пролитая на кресте. 그래서 십자가에서 흘리신 피는 속죄의 피였던 거예요. То есть вот эта кровь, пролитая на кресте, является кровью 그래서 искупления. 예수님의 십자가는 속죄 제사였던 겁니다. То есть это смерть Иисуса Христа, это было как раз жертва для искупления. 이 사람이 화목 제물도 되는 거예요. 이 사람에게 예수님이. И для этого человека Иисус является жертвой умилостивления. 그래서 예수 그리스도의 피가 핵심인 거예요. И поэтому сутью, ядром является кровь Иисуса Христа. 예수님은 속죄 제물일 뿐만 아니라 화목 제물이다. 성경은 이렇게 말하고 있어요. И поэтому Библия говорит, что Иисус является не только жертвой искупления, но и жертвой умилостивления. 그래서 예수의 구속을 십자가의 구속을 믿는 사람에게는 Для человека, который уверовал в искупительную жертву Иисуса Христа, кровь Его, 하나님의 의를 주시고 Бог дает правду свою. 그리고 그 예수님을 통해서 화목한 관계로 우리가 변화가 되는 거예요. И через 하나님과. Иисуса Христа наши отношения меняются, у нас отношения уже становятся с Богом мирными. 그래서 복음의 핵심은 Поэтому сутью Евангелия благой вести 십자가에서 흘리신 죄 없는 예수님의 그 피인 겁니다. является кровь, пролитая, да, безгрешным Иисусом 이 Христом. 대속의 피를 믿을 때에 И когда уверуем в эту искупительную кровь, 속죄가 효력을 발휘하고 то есть происходит искупление наше, 하나님과 화목한 관계로 변화가 되는 겁니다. и наши отношения меняются, становятся мирными отношения с Богом. 이 사실을 전반부에서 강조하고 있습니다. И вот 로마서는. в первой части вот этой книги к Римлянам подчеркивается вот это. 그래서 로마서를 바르게 이해하는 것은 매우 중요하다고 말할 수 있어요. И можем сказать, что очень важно понять правильно эту книгу посланий к Римлянам. 모든 성경이 중요하지만 Конечно, все книги Библии важны. 이 로마서는 구원의 교리를 담고 있는 Но 거예요. дело в том, что в этой книге к Римлянам, да, содержится учение о спасении. 그래서 우리가 이 성경을 반복적으로 읽고 묵상함으로써 올바로 이해할 때에 И только повторно читая, понимая, размышляя, 구원의 확신을 가질 수가 있습니다. мы можем иметь уверенность в своем спасении. 로마서를 이해하는 방법은 여러 가지가 있겠죠. Есть разные способы для того, чтобы понять эту книгу к 자, римлянам. 오늘은 로마서에 나타난 질문들을 통해서 Но сегодня через вот эти вопросы, явленные в книге к 이 римлянам, 로마서를 조금 정리해 보고 мы 싶습니다. хотим упорядочить, да, вот эту книгу к римлянам. 사도 바울은 지혜로운 변호사처럼 복음을 증인석으로 불러냅니다. Вот апостол Павел, да, как умный или мудрый вот это, адвокат, ходатай, призывает свидетелей, да, то есть
То есть призывает благую весть, привлекает как свидетеля. 그리고 모든 관점에서 철저하게 신문해 보는 거예요. И со всей точки зрения, с разных позиций, тщательно как бы допрашивает. 그래서 앞쪽에 인사말을 제외하고 За исключением вот этих слов приветствия передней части книги, 실질적인 시작은 18절이다 이렇게 말해도 됩니다. можно сказать, что истинное вот начало начинается с 18 그래서 стиха. 1장 18절을 한번 읽어보겠습니다. Читаем 1 главу, 18 стих. «Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду человеков, подавляющих истину неправдою». 자, 여기 하나님의 진노가 하늘로 쫓아서 반드시 나타난다. Тут написано, что гнев Божий четко открывается с неба на всякое нечестие. 즉 하나님의 심판이 있다는 걸 확정하고 То есть 있습니다. тут утверждается, что есть суд Божий. 자, 그런데 심판의 대상이 누구인가? Ну а кто же будет судим тогда? 불의로 진리를 막는 사람들의 모든 경건치 않음 그랬죠. Написано, что всякое нечестие и неправда человека, подавляющих истину неправды. 영적인 죄입니다. 영적인 Здесь 죄. рассматривается духовный грех. 그다음에 불의에 대해서 И вот насчет неправды. 이건 도덕적인 죄에 대해서예요. Насчет, это касается морально-нравственных грехов. 그러니까 죄에 대해서는 하나님이 반드시 심판하실 것이다. Значит, любой грех будет обязательно судим Богом. 그리고 여기 말한 대로 거듭나지 아니한 사람들에게는 하나님의 진노가 임할 것이라고 밝히고 있는 거예요. И тут открывается, что кто не родился свыше, для него открывается этот гнев Божий. 그래서 하나님의 심판이 있다는 것을 가장 먼저 밝히십니다. Прежде всего, тут ясно подчеркивается, что есть суд Божий. 그리고 로마서의 첫 번째 질문을 우리는 만나게 돼요. И тут мы встречаемся с первым вопросом, явлено в книге к римлянам. 로마서 2장 3절입니다. Это 2 глава, 3 стих. «Неужели думаешь ты, человек, что избежишь суда Божия, осуждая делающих такие дела, и сам делая тоже?» 자, 이런 일을 행하는 자를 판단하고도 우리가 심판을 하나님의 판단을 피할 줄 아느냐? «Осуждая делающих такие дела, и сам делая тоже, неужели думаешь, что ты избежишь суда Божия?» 무슨 말이죠? То есть о чем идет речь? 너는 하나님의 심판을 피할 수가 없다 그 말이에요. Что ты не избежишь суда Божия. 그런데 1절에 있는 것처럼 Ну, как написано в первом стихе, 그러므로 남을 판단하는 사람아 поэтому всякий человек, судящий другого, 이 사람에게 하는 말이에요. то есть этому человеку посвящены эти слова. 자, 로마서 1장 후반부에가 Во второй части первой главы к римлянам 이방인은 죄인이다라는 사실을 밝히고 있어요. тут говорится о том факте, что язычники являются грешниками. 이제 눈을 유대인에게로 돌리는 거예요. И теперь уже взор направлен на иудеев. 그러므로 남을 판단하는 사람아, Поэтому судящий другого, 즉 유대인들이 이방인들에게 죄인이라고 판단을 한다 그 말이에요. то есть иудеи, они считают язычников, да, что они грешники, судят так. 너도 핑계하지 못할 것이다. Но ведь ты тоже не сбежишь, не извинителен ты. 그래서 죄에 대한 질문입니다. 이게 То 죄에 есть 대한 здесь 질문. идет вопрос о грехе. 절대로 사람은 유대인이나 이방인이나 하나님의 심판을 피할 수가 없다 그 말이에요. Здесь имеется в виду, любой человек, будь он иудей или еллин, не сможет избежать суда Божьего. 그래서 1장 19절부터는 이방인의 죄를 말하고 있고 С 19 главы 1 главы говорится о грехе язычников, 2장에는 유대인의 죄를 지적하고 있는 а во 거예요. второй главе уже указывается на грех иудеев. 자, 모든 사람은 죄인이기 때문에 Поскольку все люди согрешили, 아무도 грешники, 하나님의 심판을 피할 수 없다. никто не может избежать суда Божьего. 이 질문을 통해서 이 사실을 확정하는 То 겁니다. есть через этот вопрос вот это утверждается вот этот факт. 에레미야 성경 23장 Давайте 찾아보겠습니다. откроем книгу Иеремии, 23 глава. 에레미야 성경 23장 Книга пророка Иеремии, 23 глава. 23절부터 24절입니다. Стихи, страница 760, стихи 23-24. 23 глава, книга пророка Иеремии, стихи 23-24. «Разве я Бог только вблизи, говорит Господь, а не Бог и вдали? Может ли человек скрыться в тайное место, где я не видел бы его, говорит Господь? Не наполняю ли я небо и землю, говорит Господь?»
나는 가까운 데에서도 하나님이지만은 먼 데에서도 하나님이다 그랬어요. Здесь говорится, что я Бог и вблизи, но и вдали. 로마서와 연결을 시켜보면은 Если связать это с книгой к римлянам, 나는 유대인에게도 하나님이고 я для иудеев Бог, 멀리 있는 이방인들에게도 하나님이다 그 말이죠. являюсь также Богом для язычников, находящихся вдали. 사람은 아무도 하나님의 눈길과 판단을 피할 수가 없다. И никто не сможет избежать ни взоров, ни суда Божьего. 왜? Почему? 하나님은 천지에 충만하시기 때문에 Потому что Бог наполнил небо и землю. 어느 곳에서나 하나님이 В 계시고 любом месте Он находится, Бог. 모든 사람이 하나님의 심판 아래 있는 거예요. И все люди находятся под судом Божьим. 이러한 죄인이다 그 말입니다. Вот такой грешник человек, вот о чем речь. 아모스 성경 9장 Амос, 9 глава, книга 아모스 성경 9장입니다. Книга Амоса, глава 9. 2절부터 4절까지입니다. Страница 895, со 2 по 4 стихи. Амос, глава 9, стихи со 2 по 4, страница 895. «Хотя бы они зарылись в преисподней, и оттуда рука моя возьмет их, хотя бы взошли на небо, и оттуда свергну их, и хотя бы они скрылись на вершине кормила, и там отыщу и возьму их, хотя бы сокрылись от очей моих на дне моря, и там повелю морскому змею уязвить их. И если пойдут в плен впереди врагов своих, то повелю мечу и там убить их, обращу на них очи мои на беду им, а не во благо». 불순종한 이스라엘에게 하신 말씀이고 Эти слова обращены непослушному израильскому народу 우리에게 그대로 적용할 수 и может 있습니다. таким же образом применить и к себе, к нам. 자, 음부로 들어갈지라도 거기서 취하여 낼 것이다. Хотя бы они зарылись в преисподней, и оттуда рука моя возьмет их. 하늘로 올라갈지라도 내가 취하여 낼 것이다. Хотя бы зашли на небо, и оттуда свергну их. 이제 가장 높은 곳과 가장 낮은 곳에 있을지라도 반드시 찾아낸다는 거예요. Если даже будем находиться на самом высоком месте и на самом глубине, все равно непременно Господь найдет. 갈멜산은 높은 산인데 이스라엘에서 Вершина Кармила, это Кармил вообще высокая гора в Израиле. 갈멜산 꼭대기는 사람 찾기가 참 어렵답니다. Это имеется в виду, что на вершине Кармила очень сложно найти человека там. 그래서 거기에 숨을지라도 Но даже если вот там они скроются, 그래도 찾아낸다는 все 거예요. равно и вытащи их оттуда, возьму 심지어 их. 하나님의 눈을 피해서 바다 밑으로 숨을지라도 И хотя бы сокрылись от очей моих на дне моря, 바다 밑에 있는 뱀을 물게 해서 뱀에 물리게 해서 결국은 찾아낼 거다 그 повелю 말이에요. морскому змею уязвить их, то в итоге все равно найдет. 범죄한 이스라엘은 하나님의 심판을 결단코 피하지 못한다는 거죠. То есть имеется в виду, что согрешивший Израиль никаким образом не сможет избежать суда Божьего. 유대인이나 이방인이나 죄인은 모두가 죄인인데 아무도 하나님 심판을 피할 수 없다는 걸 강조하고 있는 Тут 거예요. подчеркивается, что иудеи и елены, все люди являются грешники, да, и никто не сможет избежать суда его, 욥기 Бога. 34장 Книга Иова, 34 глава. 욥기 34장입니다. Иов, 34 глава, 21절부터 22절입니다. стихи 21-22, страница 562. 34 глава книги Иова, стихи 21-22. «Ибо очи его над путями человека, и он видит все шаги его. Нет тьмы, ни тени смертных, где могли бы укрыться делающие беззаконие». 하나님은 사람의 길을 주목해서 보시는 거죠. Насколько Господь Бог внимательно наблюдает над путями человека. 내 인생의 모든 걸음을 감찰하십니다. И Он видит все шаги жизни моей. 그래서 악을 행한 자는 숨을 만한 흑암이나 어두운 그늘이 없느니라. И поэтому делающие беззаконие не могут укрыться ни во тьме, ни тени смертной. 그런 네가 하나님의 판단을 피할 줄로 아느냐 그 И 말이에요. после этого, неужели ты думаешь, что ты сможешь избежать суда Божьего? Вот о чем речь. 아무도 하나님의 심판에서 결단코 피할 수 없다. Никто в итоге не сможет избежать суда Божьего. 자, 그러니까 사람이 물어요. И тогда человек спрашивает: 하나님이 너무 하시지 않습니까? Господь, ну может ты чересчур поступаешь со 두 번째 мной? 질문으로 가봅시다. Давайте перейдем ко второму вопросу. 로마서 3장 Уже 3 глава к римлянам, 5절 6절입니다. 5-6 стихи.
Если же наша неправда открывает правду Божию, то что скажем? Не будет ли Бог несправедлив, когда изъявляет гнев? Говорю по человеческому рассуждению. Никак, ибо иначе как Богу судить мир? 자, 진노를 내리시는 하나님이 불의하시냐 그랬어요. Бог, открывающий гнев, да он что, несправедливо поступает? 어떤 사람들이 말해요. Кто-то говорит: 왜 하나님이 우리에게 진노하십니까? 왜 우리를 심판하십니까? Господь, почему ты изъявляешь на наш гнев? Почему ты судишь нас? 심판을 받게 된 사람은 불의한 일을 당했다고 생각하기 쉽습니다. И человеку, который будет Бог судить, ему легко покажется, что несправедливо Бог судит. 그러니까 심판하시는 하나님은 불의하시지 않다 그 말이에요. Но речь идет о том, что Бог, который будет судить, Он не является несправедливым. 먼저 이걸 밝히는 겁니다. Во-первых, это показывает. 욥기 34장 한번 찾아보죠. Давайте вернемся к Иову, 34 главе. 욥기 34장 10절에서 17절. 34 глава Иова, стихи 10절에서 17절입니다. с 10 по 17 стихи читаем, страница 561. 34 глава Иова, с 10 по 17. «Итак, послушайте меня, мужи мудрые, не может быть у Бога неправда или у Вседержителя неправосудие, ибо Он по делам человека поступает с ним и по путям мужа воздает ему. Истинно, Бог не делает неправды, и Вседержитель не извращает суда. Кто, кроме Его, промышляет о земле, и кто управляет всей вселенную? Если бы Он обратил сердце свое к себе и взял к себе дух ее и дыхание ее, вдруг погибла бы всякая плоть, и человек возвратился бы в прах. Итак, если ты имеешь разум, то слушай это и внимай словам моим. Ненавидящий правду может ли владычествовать, и можешь ли ты обвинить всеправедного?» 하나님이 누구신지 밝히고 있습니다. Тут говорит, он явно показывает Бог, кем он является. 그리고 사람을 어떻게 사랑했는지 밝히고 있어요. И также показывает, как он возлюбил человека. 거기 10절에 하나님은 단정코 악을 행치 않는다. Написано в 10 стихе: «Не может быть у Бога неправда или у Вседержителя неправосудие». 불의를 단정코 행하지 않는다. То есть Бог не судит по неправде. 만약에 하나님이 악을 행하고 불의하다면 하나님이 이미 아니시다 그 말이죠. Имейте в виду, что если Бог поступает по неправде и совершает неправосудие, тогда это не Бог. 하나님이 문제가 아니고 То есть проблема не в Боге, 사람이 문제인 거예요. а в человеке. 거기 11절에 보면은 В 11 стихе. 사람의 일을 따라서 보응한다. «Ибо он по делам человека поступает с ним, и по путям человека воздает ему». 사람들의 행동이 문제예요. То есть проблема в делах человека, 그래서 поступках. 각각 그 행위대로 얻게 하신다. То есть поступает с ним по путям, воздает ему, 인생 человеку. 중에 내가 행한 크고 작은 모든 행동에 대해서 보응을 하시는 거예요. То есть будет возмездие Бога, да, за все мои дела, большие или маленькие в моей жизни. 그래서 하나님은 불의하시지 않을 뿐만 아니라 Бог является не только не неправедным, 행한 일로 말미암아서 심판을 но 하신다는 будет 거예요. судить как раз по делам 그리고 человека. 어떤 경우에도 공의를 굽히지 않습니다. То есть в любых делах он не будет идти против неправды. 거기 14절에 놀라운 말이 있는데 В 14 стихе есть удивительные слова. 그가 만일 자기를 생각하시고 Если бы он обратил сердце свое к себе, то есть думал бы о себе Бог, 하나님이 자기 자신만 생각한다면 вот если бы Бог думал только о себе, 우리는 범죄하는 순간 죽는 거예요. то есть в момент согрешения мы должны умереть тут же. 근데 하나님이 자기만 생각한 것이 아니기 Но 때문에 поскольку Бог думает не только о себе, 그 성령을 거두지 않는 거고 то есть Он не забирает дух человека, дыхание ее, 일체의 사람들이 지금도 살고 있다는 거예요. это означает, что и до сих пор люди живут, тем не менее. 그래서 하나님은 절대로 불의하지 않다. Итак, Бог никогда не бывает неправедным, 그리고 하나님은 선하시기 и 때문에 поскольку Бог благ, 선만 행한다는 거예요. 선만. Он творит только благо. 이것이 하나님의 특징이에요. Это особенность Божья. 하나님은 의만 행하고 선만 행하시는 분이에요. То есть Бог творит только правду и только благо, добро. 그런데 반면에 사람은 И с другой стороны, напротив, человек, 하나님과 다른 거예요. он отличается от Бога. 시편 7절입니다. Давайте откроем Псалом 7, 7 Псалом. 10장 7절입니다. Извините, 10 Псалом, 7 стих. Псалом 10 стих, 7 страница 573. «Ибо Господь праведен, любит правду, лицо Его видит праведника». 하나님은 선하시기만 한데
Да, Бог вообще-то благ, 이게 사람의 모습이에요. но тут облик человека какой? 자, 입에는 저주와 괴율과 포악이 충만하다, 가득하다는 거예요. 잠깐만요. 10장 7절입니다. 여기 좀 다르게 아, 나오는데. 9장 7절입니다. 그러면 Извините, 잘못 읽은 것 같습니다. 9 глава, скорее всего, должно быть. 7 стих. 맞나요? 무슨 뜻이죠? 이렇게 돼 있어요. 그 입에는 저주와 괴율과 포악이 충만하며 9장 아닌가요? 9장 7절에 없습니까 혹시? 저기 돼서 나오는데. 아, 그래요? 네. 9장이 몇 절까지 있어요? 39절. 39절. 네. 잠깐만요. 그러면 그것이 둘로 나뉘었네요. 잠깐만요. 한번 좀 Минуточку, сейчас еще 잠깐만 уточним. 찾아봅시다. 장절이 조금 Да, у нас дело в том, что 내용이 좀 псалтырь 달라가지고요. отличается по главам и стихам в разных переводах. 러시아 성경 10장 7절 한번 봐보세요. 10장 글쎄요. 7절. 거기가 없어요? 하나님께서 그 그러네요. 의를 사랑하시고 그 앞절에는요. 비디에서 나와요. 여기인가? 이거 아닌가요, 네. 사실? 거기 뭐라고 돼 있어요? Истребит Господь все уста льстивые. 아니요. 사람. 사람인데. 예, 나중에 이거 한번 찾아서 Ладно, мы 말씀드릴게요. потом найдем и скажем еще раз. 하여튼 사람은 하나님과는 정반대예요. 불의가 가득한 То 거예요. есть человек вполне отличается от Бога, он полон всегда неправды. 그래서 오히려 불의한 것은 사람 편이다 이렇게 말하는 И 겁니다. поэтому сказано, что неправда всегда на стороне человека только. 자, 사람이 불의한 거예요. 하나님이 불의한 게 아니에요. Не Бог неправеден, а человек неправеден. 소돔과 고모라 성을 심판할 때에 Вот когда Бог судил города Содом и Гоморру, 아브라함에게 먼저 알려주셨잖아요. сначала же Он дал об этом знать Аврааму. 티끌과 같은 나라도 하나님께 부탁한다 그랬어요. То есть Господь Бог сказал, что 티끌과 같은 나라도 и даже страна, допустим, как прах, 자, да? 만약에 소돔성에 의인 50명이 있다면 Если в Содоме хотя бы 50 праведников найдется, 그럼 용서해 주시겠느냐는 거예요. тогда ты простишь, спрашивает Авраам. 아브라함이 아무리 생각해봐도 То есть, как бы, но Авраам как бы не подумал. 그만큼 없을 것 같아요. Он точно знал, что вряд ли там найдется столько 기준을 человек. 낮추고 또 낮추고 И он вот эту мерку все сокращает, все опускает планку. 의인 10명이 있어도 И дошел 용서하시겠느냐 до 그랬어요. 10 праведников. Да, если найдутся 10 праведников, ты простишь? 근데 없었어요. Но не нашлось 결국 и 심판을 10. 피할 수가 В 없었던 итоге 겁니다. невозможно было избежать суда, наказания. 가나안 7 부족을 심판할 때도 마찬가지예요. Это то же самое, когда Господь судил 7 племен ханаанских. 그들이 멸망한 이유가 뭘까요? Почему Господь Бог поразил их? 신명기 12장 31절입니다. Второзаконие 12:31. Второзаконие 신명기 12, 12장 31절. 12 глава, 31 стих. Второзаконие. Страница 204. 12 глава, 31 стих. «Не делай так Господу, Богу твоему, ибо все, чего гнушается Господь, что ненавидит Он, они делают богам своим, они и сыновей своих, и дочерей своих сожигает на огне богам своим». 가나안 7 부족은 우상을 섬겼어요. 7 народов ханаанских служили идолам, 그런데 가증한 일을 한 거예요. но они совершали мерзостное. 자녀를 불살라서 그 Детей 신들에게 своих 드렸다. сожигали на огне и богам своим отдавали. 이건 무서운 죄입니다. Это страшный грех был. 레위기 18장 Книга Левит, 18 глава, 레위기 18장 21절에서 25절입니다. с 21 по 25 стихи. Книга Левит, 18 глава, страница 126, стихи с 21 по 25. «Из детей твоих не отдавай на служение Молоху и
и не бесчести имени Бога твоего, я Господь. Не ложись с мужчиною, как с женщиною, это мерзость, и ни с каким скотом не ложись, ибо излить семя и оскверниться, чтобы излить семя и оскверниться от него. И женщина не должна становиться пред скотом для совокупления с ним, это гнусно. Не оскверняйте себя ничем этим, ибо всем этим осквернили себя народы, которых я прогоняю от вас. И осквернилась земля, и я воззрел на беззаконие ее, и свергнула себя земля живущих на ней. 자, 뭐 설명할 필요 없죠. Ну, тут и объяснять не надо. 글자 그대로 이와 같은 악한 일들이 있었던 То 거예요. есть буквально, как написано, совершались вот эти злостные дела. 이거 가나안 7 부족의 대표적인 죄입니다. Это вот яркий пример греха вот 7 народов ханаанских. 그런데 하나님이 즉시 심판을 한 것이 아니라 Но Господь Бог не тут же их наказывал, 이들에게도 은혜를 베푸셨어요. судил. Им тоже была дана благодать. 창세기 15장 13절에 보면은 В книге Бытия, 15 главе, 13 стихе, 아브라함에게 땅을 약속하실 때에 когда Господь Бог обещал Аврааму земли, 자, 찾아봅시다. 이렇게 되어 Давайте 있습니다. найдем так. 15장 13절. Бытие, 15 глава, 13 стих, страница 13. «И сказал Господь Аврааму, знай, что потомки твои будут пришельцами в земле не своей, и поработят их, и будут угнетать их 400 лет». 애굽에 가서 400년 동안 В Египте, 살다가 돌아올 거라는 거예요. имеется в виду, что в Египте будете 400 лет, там проживете и вернетесь оттуда. 하나님은 죄악이 가득 차기를 기다렸던 거예요. То есть Бог ждал, пока наполнится земля злодеяниями. 정확하게 얘기하면 Если точнее сказать, 400년 동안 아모리 족속이 회개하기를 기다렸던 거예요. то есть 400 лет Бог ждал, когда вот эти племя Амореев покаяться от своих беззаконий. 그런데 끝내 돌이키지 Но 않았잖아요. они же до конца не возвратились к Богу, не 그래서 обратились. 하나님께서 이렇게 충분한 기회를 줬다는 거예요. То есть говорится о том, что Бог дает вот так столько времени для покаяния. 그런데 사람이 돌이키지 않은 Но 거예요. когда человек не обращается, 그래서 진노를 내리는 하나님은 의로운 분이지만은 и поэтому Бог гневлящийся является праведным, 불의한 것은 사람 쪽이다 이렇게 말하는 но 겁니다. неправда исходит от человека. 그래서 진노를 내리실 만한 충분한 자격이 있다는 얘기를 하는 То есть 겁니다. имейте в виду, что человек как раз вполне заслуживает того, чтобы Бог излил свой гнев. 자, 그러니까 이제 세 번째 질문이 나오는 거예요. И тогда мы встречаемся с третьим вопросом. 그러면은 도대체 유대인을 왜 선택했느냐 그 말이에요. Ну зачем тогда Бог избрал иудеев? 로마서 3장 1절입니다. 3 глава, 1 стих. Итак, какое преимущество быть иудеем или какая польза от обрезания? К Римлянам 3:1. 그러면 유대인이 도대체 하나님의 선민이라고 하는데 무슨 유익이 있느냐 그 말이죠. То есть хорошо, вот иудеи, да, они избранный Божий народ, а какое преимущество у них? 하나님과 약속이 있다고 할례까지 행한 그들이 무슨 이익이 있느냐? То есть какая польза от обрезания? Да, они вступили в завет с Богом, да, а какое преимущество все равно? 도덕적으로 나은 것은 하나도 없어요. То есть в моральном плане, да, ничего хорошего нет, никакого преимущества. 그런데 몇 가지 유익이 있어요. Но все равно есть несколько преимуществ. 여기 이제 пользы. 2절에는 Во втором стихе. 첫째는 저희가 하나님의 말씀을 맡았음이니라. Прежде всего, преимущество в том во всех отношениях, что им верено Слово Божие. 하나님의 말씀을 기록하고 보존하는 역할을 맡긴 거죠. То есть им дана вот эта роль, да, исполнить, чтобы им было верено Слово Божие, что они должны были написать и сохранить. 그리고 하나님의 여호와의 증인으로 세우신 거예요. И Бог поставил их свидетелями Бога. 그들이 이 세상에 있는 값어치입니다. Вот ценность в этом заключается, чтобы они существовали на этой земле. 그리고 이 민족을 통해서 육신으로 말하면은 예수 그리스도께서 오셨다고 돼 있잖아요. Если по плоти сказать, именно из этой среды, то есть из этого народа рождается Иисус Христос. 복음이 세상에 오는 통로가 된 거예요, 유대인들이. То есть иудеи являются как бы путем, да, через который приходит благая весть в этот мир. 자, 로마서 9장 보시면은 В 9 главе к Римлянам, 9장 4절 5절입니다. 4-5 стихи. То есть израильтян, которым принадлежат усыновление и слава, и заветы, и законоположение, и богослужение, и обетование, их и отцы, и от них Христос по плоти, сущий над всем Бог, благословенный во веки. Аминь. 하나님이 그들에게는 율법을 주셔서 죄를 깨닫게 하시고 Бог дал израильтянам законы, чтобы они через них законы познали грех, 여러 가지 약속을 해 주셨고 и дал разные обещания, заветы установил с 그리고 그 ними. 민족에게 영광도 주셨다는 И 거예요. этому народу дал и славу.
그래서 이제 그런데 육신으로 하면 Но если по плоти судить, 구세주 그리스도가 유대인으로 태어나는 거예요. Иисус Христос рождается как иудей, 근데 Спаситель наш. 저는 만물 위에 계셔서 세세 찬양을 받으실 하나님이시다. Написано, что сущий над всеми Бог, благословенный вовеки. 이 유대인들을 통해서 하나님이 사람의 몸을 입고 이 땅에 오신 거예요. Именно через иудеев сам Бог человеческой плоти приходит в этот мир. 메시아가 오신 겁니다. Пришел Мессия. 이것이 유대인이 낳은 점이다 그 말이에요. Вот в чем преимущество иудеев. 그런데 3장 3절에 보면은 Но в 3 главе 로마서 3장 3절 봐보셔요. К Римлянам 3 главе 3 стихе. «Ибо что же, если некоторые и неверны были, неверность их уничтожит ли верность Божию?» 어떤 자들이 믿지 아니하면 Некоторые были неверны. 여기 어떤 자들이 А кто 누구예요? это некоторые здесь? 유대인들은 Иудеи. 혈통을 따라서 자신들은 다 구원받을 거라고 생각을 해요. Они считали, что по крови они все получат спасение. 틀렸습니다. Уже неправильно. 성경은 그렇게 말하지 않습니다. Потому что Библия так не говорит. 여기 보시면은 3절에 Если здесь посмотреть в 3 стихе, 어떤 자들이 믿지 아니하면 если некоторые и неверны были, 자, 유대인 중에서 то есть среди иудеев, 믿지 않는 사람이 있다면은 если есть неверующие, 그럼 어떻게 되느냐 그 말이에요. а 지금. что с ними будет? Вот о чем речь. 여기 문맥적으로 모든 사람 중에서 안 믿는 걸 말하는 게 То 아니에요. есть, если посмотреть в контексте, здесь не имеется в виду, что среди всех людей неверующие. 믿을 만한 충분한 증거가 있는데도 Вот даже если есть довольно каких доказательств, свидетельств, чтобы они могли уверовать, 유대인 중에서 불신자가 있는 거예요. но среди иудеев есть неверующие. 그러면 유대인이 반역하니까 진실한 하나님의 계획을 폐해야 되느냐 그 말이거든요. И если иудеи, они предали, да, тогда что? Нужно вот это истинно Божий план уничтожить, отменить из-за этого? 그래서 4절에 답이 있습니다. 4절에. Ответ в 4 стихе. «Никак, Бог верен, а всякий человек лжив, как написано, ты праведен в словах твоих и победишь в суде твоем». 안 믿는 유대인들은 Неверующие иудеи, 그들은 다 거짓된 것이다. они все ложны, 근데 получается, 하나님은 오직 лживые. 하나님은 참되시다 И только 그랬잖아요. ты, Господь Бог, праведен. 그래서 하나님께서는 И поэтому Бог, 의롭다함을 얻으시고 чтобы человек получил праведность, 구원자 속에서 판단을 받으실 때 이기려고 한다 그 말이에요. ты праведен в словах твоих и победишь в суде твоем. 그래서 하나님은 의로우시다 지금 다시 또 얘기하고 있는 Еще раз 거예요. Бог подчеркивает, что Он праведен. 그래서 만약에 유대인 중에서 안 믿는 자가 생기면 그 사람들 책임이지 않느냐 그 말입니다 지금. То есть и речь идет о том, что если среди неверующих, то есть среди иудеев найдутся неверующие, то они отвечают за это. 하나님은 계획하신 것을 반드시 다 이루시는 분이다. И что Бог такой, то, что Он запланировал, все это Он исполнит. 그래서 유대인은 타락하고 실패했지만 Иудеи, они пали, потерпели поражение. 그들에게 말씀을 맡기시고 Но 그리스도가 약속대로 오셔서 구원의 약속을 이루고 완성하신 거예요. Поручил им Слово Божие, да, и придет среди их среды Иисус Христос и совершит спасение. 그래서 전 세계에 복음을 전파하는 참되고 진실하심은 절대 패할 수 없다 그 말이잖아요. То есть невозможно уничтожить или отменить того, благодаря которому благая весть пойдет по всему миру. 그래서 어떤 경우든지 В любом случае, 복음 전하는 이 진실한 것은 패할 수가 없는 вот 것이다. эту истину благой вести невозможно отменить, 그래서 уничтожить. 유대인이 예수 그리스도를 안 믿었어도 Даже если иудеи не уверовали в Иисуса Христа, 하나님의 진실은 패할 수가 없었던 но 겁니다. Божью истину невозможно было уничтожить, разрушить, отменить. 왜 안 믿었을까? Почему же они не поверили? 사람들은 원래 다 거짓된 거예요. Вообще все люди-то лживы. 원래 다 죄인인 겁니다. Вообще все грешники. 그러니까 하나님 사람은 그렇지만 하나님의 말씀은 거짓될 수가 없다 그 말이죠. Люди такие, но Божье Слово не может быть лживым. Об 그래서 этом говорится. 이제 구원받은 자 사람 속에서는 И поэтому вот у получившего спасение человека сердце, 의롭다함을 받고 인정받고 있다 그 말입니다. сердце, да, то есть Бог признает, что вы уже 그래서 праведные. 아까 그 4절에 판단 받으실 때에 이긴다 그 말이 무슨 말이냐면 Вот что означает, что
4절에. 예, 4절에 판단받을 때 이긴다는 게 Ты праведен в словах твоих и победишь в суде твоем, и победишь в суде твоем, что 구원받은 означает, 사람들 속에서는 하나님이 의롭다고 인정을 받고 계신다 그 말입니다. имеется в виду, что спасенные люди, они признаны Богом, что они праведные. 자, 그러면서 이제 3장 9절 보셔요. Теперь 9 стих посмотрим. Итак, что же, имеем ли мы преимущество? Нисколько, ибо мы уже доказали, что как иудеи, так и елены все под грехом. 그러면 어떠냐? 우리는 더 나은가? Хорошо, а мы имеем преимущество какое? 유대인이나 헬라인이나 Нет. 다 죄 아래 있다. 나을 것 하나도 없다 그 말이잖아요. Нисколько, потому что как иудеи, так и елены все под грехом. Нет никакой разницы. 그래서 우리가 읽었던 것처럼 3장 19절 20절에 율법으로는 의롭다 하심을 얻지 못한다. И как мы читали в 20 стихе 3 главы, делами закона не оправдается перед ним никакая плоть. 21절에 율법 이외에 이제는 하나님의 또 다른 한 가지 의가 나타났다. 21. Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божия. 누구든지 예수 그리스도의 구속을 믿으면 되는 거예요. Теперь нужно любой, чтобы человек уверовал в искупительную жертву 그 Христа. 사람 죄를 사할 뿐만 아니라 의롭다고 하신다는 거죠. Это имеется в виду, что не только тогда его грехи будут прощены, но он будет оправдан перед 이런 Богом. 모든 효력을 가져오는 것이 바로 예수님의 피라는 사실을 밝히는 거예요. Вот такой эффект и действие содержится как раз в крови Иисуса 그래서 Христа. 복음을 쭉 말한 겁니다. И поэтому далее говорится подробно о благой вести. 자, 그 다음에 27절입니다. 27 стих. «Где же то, чем бы хвалиться, уничтожено? Каким законом? Законом дел? Нет, но законом веры». 자, 복음을 말하고 나서 그러면 자랑할 것이 어디 있느냐? После того, как было сказано о благой вести, теперь чем бы нам хвалиться, где же то? 행위로 된 것이 아니기 때문에 Ну, поскольку не от дел, 우리의 선행으로 된 것이 아니기 때문에 поскольку не благодаря нашим добрым делам, 자랑할 것이 아무것도 없다 그랬어요. абсолютно нечем хвалиться. 그리고 이 사실을 확증하기 위해서 И для того, чтобы утвердить вот этот факт, 4장에 아브라함을 불러내는 거예요. в 4 главе рассказывается об Аврааме. 왜 이 이야기를 이렇게 길게 할까요? Вот почему этот рассказ так удлинился сильно? 기독교 사회 속에서, 세계 속에서 Дело в том, что в христианском обществе 수많은 사람들이 многие люди 선한 행위로 하나님께 나아가려고 하고 있고 хотели или хотят идти к Богу через добрые свои дела 속은 줄도 모르고 и не понимают, что они 그런 обмануты, 확신을 굳게 붙잡고 있는 거예요. крепко держатся за эту свою уверенность. 주님은 그럴 줄 알고 계셨기 И 때문에 поскольку Господь это уже знал заранее, 행위로 되는 것이 아니라는 것을 반복해서 강조를 без 하면서 конца Он подчеркивает, что не делами, 성경의 증거를 찾아보자는 거예요. и говорит, давайте найдем в Писании доказательства. 4장 1절 2절입니다. 4 глава, 1-2 стихи. «Что же скажем, Авраам, отец наш, приобрел по плоти? Если Авраам оправдался делами, он имеет похвалу, но не перед Богом». 자, 여기 이제 아브라함의 증거잖아요. И вот доказательство на примере Авраама. 아브라함이 행위로 의롭다함을 받은 것이 아니지 않느냐? Что Авраам же оправдался не делами своими, 그러니까 자랑할 거 하나도 없다는 거예요. поэтому нечем ухвалиться 창세기 абсолютно. 15장에 보면은 В Бытие 15 главе 인용돼 가지고 있습니다. там 3절에. цитируется 3 стих. 그럼 성경이 도대체 성경은 무엇을 말하느냐? Хорошо, а что же тогда Писание говорит об этом? 우리는 어떤 가르침을 받더라도 Вот какое бы учение нам ни пришло, 어떤 설교를 듣더라도 какую бы проповедь мы ни 이 말씀을 слышали, 기억했으면 хотелось бы, 좋겠어요. чтобы вы запомнили вот этот стих. 성경은 무엇을 말하느냐? Ибо что говорит Писание? 자, 아브라함에 대해서 성경이 무슨 얘기를 하는 거예요? Что же Писание говорит об Аврааме? 창세기 15장에 보면은 В 15 главе 여기 인용이 그대로 돼 ну, 있습니다. цитируется тут так, как есть. Поверил 아브라함이 하나님을 믿음에 아브라함 이것이 보고 저에게 의로 여기신 바 되었느니라. и это вменилось ему праведность. 자, 그러니까 행위로 되는 것이 아니고 Поэтому не делами, 믿음으로 되는 а 것이라는 것을 강조하고 верою 있는 겁니다. подчеркивается, да, достигается верою праведность. 자, 그래서 사람은 아무도 선하지 않다. Поэтому ни один человек не благ. 그것은 믿을 것이냐 믿지 않을 것이냐 하는 이 문제는 И этот вопрос, веровать или не веровать, 사람의 책임이고 의무예요. то есть в этом заключается ответственность человека и его обязанность. 근데 да? 유대인들이 Но иудеи, 이 문제에 있어서 넘어진 겁니다. они как раз спали, приткнулись насчет этого вопроса. 자, 이렇게 이제 구원의 문제, 복음의 문제를 딱 정리를 하는 거예요. Вот так Павел, да, вот четко, значит, упорядочить вопрос спасения, благой вести. 그다음에 네 번째 질문은 И 4 вопрос. 이제 구원받은 사람이 죄와 어떤 관계에 있느냐 하는 것을 말하는 거예요. Теперь говорится о том, спасенный человек, в каких взаимоотношениях к греху. 6장 1절입니다. 6 глава, 1 стих.
Что же скажем? Оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. 자, 은혜를 더하기 위해서 죄에 거하겠느냐 그랬어요. Оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? 그 앞절 5장 20절에는 Дело в том, что в 5 главе 20 стихе, 하나님의 율법을 주신 것은 то, что Бог дал закон, 범죄를 하기 위한 거다. пришел после, и таким образом умножилось преступление. 죄를 알도록 하기 위해서 줬다는 거예요. То есть закон дал для того, чтобы был познан грех. 그렇다면 우리가 Тогда мы, 은혜를 더하게 하려고 죄 가운데서 살 수가 있겠느냐 чтобы 그랬어요. умножилась эта благодать, можем ли мы оставаться в грехе нам? 불가능하다는 거예요. Никак 불가능하다. невозможно сказано. 죄 가운데서 살 수가 지속적으로 살 수가 없어요. Без конца оставаться во грехе и жить во грехе невозможно. 어떤 사람들이 Вот некоторые люди, 구원을 받았다고 말하면서 говоря о своем спасении, получении спасения, 결국 언젠가는 천국에 가는데 в итоге все равно я попаду когда-то в Царство Небесное. 이렇게 살면 어떻고 저렇게 살면 어떤지 А если вот так вот жить, а если вот так жить, 이런 생각을 하는 거예요. думает об 천국 этом. 가는 데는 아무런 차이가 없다는 거예요. То есть имеется в виду, что у них нет никакого различия, главное попасть в Царство Небесное. 그런데 과연 그 사람이 구원받았겠어요? Но получил ли такой человек спасение? 구원 안 받았기 때문에 그런 말을 하는 Он 거예요. говорит такие слова, поскольку не получил 그 사람들이 спасение. 이렇게 말하는 거예요. И вот такие люди говорят так. 그러니까 은혜를 더하게 하려고 우리는 죄 가운데서 살 수 있다고 말을 하는 То есть 거예요. они говорят, что значит мы можем оставаться в грехе, потому что умножается благодать. 그럴 수 없다고 성경은 Но Библия 답합니다. отвечает, что никак. 6장 14절 15절입니다. 6 глава, 14-15 стихи. «Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благодатью. Что же, станем ли грешить? Потому что мы не под законом, а под благодатью». Никак. 우리의 영적인 위치가 바뀐 거예요. То есть поменялось наше духовное положение уже. Да? 거듭나기 전에는 율법 아래에 있었고 죄 아래에 있었어요. До спасения мы находились под законом, под грехом. 근데 거듭난 А 다음에는요. уже после получения 이제는 은혜 спасения 아래에 들어갔어요. мы уже вошли под благодать. 큰 은혜를 입었는데 Мы облеклись в великую благодать, большую. 담대하게 죄를 지을 수가 없지요. Уже смело так человек не может 은혜를 грешить, 배신하는 거니까요. иначе он предает эту благодать. 그래서 우리는 은혜 아래에 있기 때문에 죄를 지을 수가 И 없습니다. поэтому мы не можем грешить, поскольку находимся под благодатью. 그리스도인을 죄에서 자유케 하신 것은 И то, что Господь освободил христиан от греха, 주님을 위해서 살아보라고 하는 자유예요. эта свобода дается для того, чтобы вы отныне пожили для Господа. 결코 죄를 지으면 안 되는 거예요. То есть в итоге нельзя грешить. 자, 하나님의 뜻은 이것이니 너희의 거룩함이라. В этом воля Божия, да, написано. 자. А вы свят, чтобы воля была в том, что вы были святы. 고린도후서 7장에는 2 Коринфянам 7 главе 육과 영의 온갖 더러운 것에서 자신을 깨끗하게 하자고 권면하고 있습니다. там есть такое назидание, чтобы освободились от всякой скверны плоти и духа. 우리가 항상 기억해야 될 И 것은 то, что всегда мы должны помнить, о чем, 고린도전서 5장 6, 7, 8절에 있는 것처럼 как написано 1 Коринфянам 5 главе 6, 7, 8 стихах, 유월절 어린 양 그리스도께서 희생이 되셨다는 사실을 항상 생각해야 되는 всегда 거예요. помните о том, что Иисус был заклан, да, Он Пасха наша. 즉 그래서 구원받은 사람은 Поэтому спасенный человек, 죄 가운데서 지속적으로 살 수 없다는 사실을 밝히고 있는 겁니다. то есть подчеркивается, да, что человек спасенный не может продолжительное время находиться, совершая грехи. 자, 그다음에 이제 다섯째 질문으로 넘어가 봐요. Переходим к пятому вопросу. 8장 31절입니다. 8 глава, 31 стих. Что же сказать на это? Если Бог за нас, кто против нас? 자, 누가 우리를 А 대적하느냐? кто может противиться, против нас идти? 내가 얻은 이 구원을 이룰 수 있느냐 하는 문제를 말하고 있는 То есть здесь 겁니다. затрагивается вопрос, вот то спасение, которое я получил, могу ли я потерять? 내가 받은 이 구원이 영원하고 완전한 구원인가 하는 문제는 중요하겠죠. То есть очень важный вопрос, вот это спасение, полученное мною, оно будет вечным? 한 번 얻은 구원에 대해서는 아무도 건드릴 수도 없고 말할 수도 없어요. То есть об однажды полученном спасении никто не может цепляться, что-то говорить. 여기 33절부터 35절을 한번 읽어보세요. 33 по 35 прочитаем. «Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божией? Скорбь или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано».
누가 하나님이 택한 자를 송사하겠느냐? Кто будет обвинять избранных Божьих? 하나님이 의롭다고 했는데 누가 정죄할 수 있느냐? Если Бог оправдал их, да кто может осудить их? 아무도 그리스도의 사랑에서 끊을 수가 없다 그랬어요. Никто не отлучит нас от любви Божией. 그러면서 이제 뭐 사랑에서 뭐 환난도 안 되고 Что ни 고난도 안 скорбь, 되고 ни 핍박도 안 теснота, 되고 ни гонение, 무엇이든지 안 된다는 거예요. ничто не отлучит нас от любви Божией. 이렇게 확실한 구원입니다. Вот это вот четкое спасение. 38절 39절 보시면 38-39 стихи. «Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящие, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может отлучить вас от любви Божией во Христе Иисусе Господе нашим». 우리를 단번에 구원하셨는데 Да, однажды мы получили спасение. 영원하고 완전하게 구원을 했기 Мы 때문에 навечно искуплены. Это такое надежное спасение. 한 번 얻은 구원은 결단코 이루어지지 않는다는 사실을 강조하고 있잖아요. Здесь подчеркивается явно, да, что однажды полученное спасение никогда не будет потеряно. 구원을 잃을 수 있다면 Если можно было бы потерять спасение, 결국은 하나님이 불완전하게 구속하셨다는 얘기가 되는 тогда 거예요. мы хотим сказать, что Бог когда в несовершенстве совершил искупление, 완전하게 구원하셨으니까 잃을 수가 없는 да, 거예요. Он в совершенстве искупил, спас нас, поэтому такого не может 그런데 быть. 주님의 구속이 무언가 부족하면 Но когда мы посчитаем, что чего-то не хватает в Божьем искуплении, 구원을 잃을 수 있다고 да, 말하는 тогда 거잖아요. будем говорить, что спасение можем потерять. 성경 전체의 가르침과 다릅니다. Это вообще отличается от всего учения Библии. 잃는 것처럼 보이는 이해가 되는 성경 구절이 있어요. Да, есть такие стихи, которые можно понять так, через них, да, как будто можно потерять 그런데 спасение. 그거는 잘못 이해한 거예요. 잘못 Но когда 이해한 люди 거예요. 다른 не- 것을 말하는 겁니다. Но там же о другом говорится. Получается, люди неправильно 그래서 понимают их. 무언가 애매한 주제가 나오면 Если находим какие-то темы, как-то неясно, да, 그러면은 освещающие, 분명하게 하신 말씀을 붙잡아야 되는 тогда 거예요. уже лучше найти, держаться за слова, которые уже четко и ясно объясняют. 우리가 여기 8장 지금 31절부터 끝까지 읽어보면 이런 구원을 이룰 수가 있겠냐고요. 생각해 보세요. Ну, сами подумайте, когда мы читаем с 8 главе, с 31 стиха и далее, да, можно ли таким образом получить спасение? 절대로 구원은 이룰 수 없는 것이라고 분명합니다. Тут ясно написано, что никак невозможно потерять спасение. 자, 이제는 이제 하나님 민족에 대한 구원의 경륜 섭리로 넘어가요. И теперь Бог говорит теперь о провидении, да, вот это избранного Божьего народа, о спасении его. 9장 13절 14절입니다. 9 глава, 13-14 стихи. Как и написано, Иакова я возлюбил, а Исава возненавидел. Что же скажем? Неужели неправда у Бога? Никак. 자, 하나님께 불의가 있느냐 그랬어요. То есть, есть ли неправда у Бога? 우리가 로마서 3장에도 И к Римлянам 3 главе, 하나님이 불의하시냐 이 질문이 вот это 있었잖아요. там же был вопрос, неправеден ли Бог? 그러니까 3장에서는 죄를 심판하는 하나님이 불의하냐고 물은 거고 Там спрашивается вопрос, задается вопрос о неправедности Божией, который судит грех. 여기 9장에서는요. А вот в 9 главе, 하나님이 민족을 선택하셔서 구원하는데 불의가 있느냐 그 말이에요. если неправда Божия, если Господь Бог избрал какой-то народ и хочет спасти его. 그렇지 않다는 거예요. Нет, никак написано. 하나님이 왜 야곱을 선택했느냐? Для чего Бог избрал Иакова? 야곱을 택하신 것이 무슨 잘못이 있느냐 그 То 말이잖아요. есть имеется в виду, что неправильно Бог избрал Иакова, какая-то неправота Божья тут. 로마서를 이해를 할 때에 Чтобы понять книгу к римлянам, 로마서 8장까지는 구원의 도리를 밝혔어요. до 8 главу объясняется об учении, связанном со 근데 спасением. 9장부터 11장까지는 А вот с 9 главы по 11 главы 민족들, 유대인과 이방인을 어떻게 하나님이 다루시느냐 하는 문제예요. 구원 문제에 있어서. здесь затрагивается вопрос спасения, как Господь Бог относится к язычникам и уже к израильтянам. 여기 지금 그 말이 나와 있잖아요. Вот здесь такие слова есть. 내가 야곱은 사랑하고 에서는 미워하였다 함과 같으니라. Как и написано, Иакова я возлюбил, а Исава возненавидел. 자, 9장의 문맥이 뭐예요? 문맥이. Вот весь контекст 9 главы с чем связан? 개인에 대한 말을 하고 있는 것이 아니고 Тут же не говорится об одной личности. 민족에 대한 얘기라고 하는 Говорится о 거예요. народе, о народе. 그래서 여기 поэтому- 내가 야곱은 사랑하고 그랬을 때 야곱이 누구예요? Иакова я возлюбил. Под Иаком кто имеется в виду? 이방인을 말하는 거예요. Язычники имеется в виду. 에서는 큰아들이죠. Исав-то был старшим 그래서 братом. 먼저 이스라엘에게 계시를 해줬잖아요. 예수 То 그리스도를. есть
Откровение об Иисусе Христе было представлено сначала Израилю. 야곱은 사랑하고 그 말은 뭐냐? 내가 이방인을 사랑하고 Иакова я возлюбил. Это означает, что я возлюбил язычников. 에사는 미워했다. 아, 이사와 유대인을 멀리 한 거잖아요. 그들이 Возненавидел, 배척했기 да? 때문에. Поскольку иудеи отвергли Иисуса Христа, да, то есть Бог отдалился от них. Вот о чем речь. 그래서 여기를 야곱과 에서를 선택과 애정의 문제가 아니에요, 이게 И 지금. поэтому, когда затрагивается вот эти Иаков, Исав, здесь не затрагивается вопрос выбора или предопределения. 적지 않은 사람들이 이 본문을 가지고 애정을 선택을 얘기를 하는데 Немало людей говорят здесь об избрании, о предопределении. 여기는 민족적인 문제입니다. 구원에 있어서 민족 유대인과 이방인을 하나님이 어떻게 다루시느냐의 문제이기 때문에 Затрагивается вопрос спасения народов, да, допустим, язычников и избранный Божий народ. 에서는 장자의 축복이 약속돼 있었어요. Исаву было обещано вот это право первородства. 그런데 장자의 명분을 팥죽 한 그릇에 Но 팔아버렸잖아요. уже за чашку чечевичной похлебки продал это первородство. 이처럼 유대인에게는 И вот 하나님의 약속이 주어졌는데 И вот таким же образом иудеям были даны обещания Божии, 그들이 거절했고 но они отказались, 고의적으로 отвергли 예수님을 십자가에 못 и 박았잖아요. осознанно распяли Иисуса Христа на кресте. 그래서 이방인에게로 구원이 И 넘어간 поэтому 거거든요. спасение перешло на язычников. 그래서 야곱은 사랑했다. И поэтому Иакова я возлюбил. 야곱은 이방인의 그림자예요. Итак, еще раз говорю, что Иаков это прообраз язычника, 에서는 유대인의 그림자였던 а 거예요. Исав прообраз евреев. 그래서 민족들을 구원하는 이 순서를 하나님이 정하셨는데 조금도 불이한 것이 없다는 거예요. То есть Бог вот так определил порядок спасения народов, да, и в этом нет никакой неправды, несправедливости Божией. 자, 11장으로 가봅시다. 11 глава. 11장 똑같은 문맥입니다. Такой же контекст тут идет. 7번째 질문이에요. Это 7 вопрос. 1절 읽어보겠습니다. 1 стих читаем. Итак, спрашиваю, неужели Бог отверг народ свой? Никак, ибо и я израильтянин от семени Авраамова, из колена Вениаминова. 자, 야곱을 사랑하고 에서를 미워했어요. Иакова возлюбил, Исав возненавидел. 그러면은 Тогда, 구원 문제에 있어서 이방인을 미뤄놨기 때문에 и поскольку насчет вопроса спасения, значит, язычники были немножко отложены на 그럼 потом, 하나님이 자기 백성을 버렸느냐 그 말이에요. но означает ли это, что народ свой, вот еврейский народ, Бог оставил? 아니 하나님의 증인인데 어떻게 버려요? Ну как их оставить, когда они поставлены свидетелями Божьими? 구원을 연기한 거지 버린 게 아니에요. Просто спасение он отложил на потом, но не оставил 그래서 их. 그럴 수 없느니라 그런 И 거예요. поэтому сказано никак. 그래서 유대인과 이방인과 교회의 선택에 대한 문제입니다. Здесь затрагивается вопрос о выборе, да, допустим, иудеев, язычников и церкви. 질문은 Вопрос. 유대인이 예수님을 배척해서 버림을 받았다면은 Если иудеи 배척해서 망했다면 от того, что отвергли Иисуса Христа, да, евреи, значит, потерпели поражение 그럼 такое, 하나님이 유대인을 버렸단 말이냐 그 но 말이거든요. означает ли это, что Бог оставил евреев? 답이 있어요. Нет, ответ есть. 11장 25절입니다. В 25 стихе тут же. «Ибо не хочу оставить вас, братья, в неведении о тайне сей, чтобы вы не мечтали о себе, что ожесточение произошло в Израиле отчасти, до времени, пока войдет полное число язычников». 구약 시대에는 감추어져 있었어요. Ветхозаветное время это было в тайне, скрыто. 근데 이 편지를 쓴 바울을 통해서 열어주신 겁니다. 비밀을. Но через автора данного послания, через Павла, вот эта тайна открылась. 이방인이 충분히 구원받은 다음에 Пока войдет полное число язычников, 그 다음에 이스라엘 사람들에게 구원의 Да. 기회가 주어지는 а 거예요. потом израильтянам будет дан шанс получить спасение. 아까 유대인의 나음이 무엇이냐 로마서 3장에서 Вот Римлян 3 главе. В чем преимущество быть иудеем? 할례의 유익은 무엇이냐 Ну что, от обрезания какое преимущество? 구원의 기회를 다시 한번 제공받는 거 놀랍잖아요. А то, что дается им опять шанс для получения спасения, разве это не удивительно? 이것이 유대인의 나은 점이기도 해요. Вот это тоже относится к преимуществу Израиля. 자, 그래서 유대인은 영원히 버림받은 것은 아니다. То есть навечно не будет оставлен Израиль.
이방인들이 충분히 구원받은 다음에 После того, как полное число язычников получит спасение, 유대인들의 구원이 뒤따라올 것이다 그 за 말이에요. этим последует спасение для израильтян. 이것이 구원의 순서를 정해놓은 하나님의 섭리, 경륜이에요. Но в этом мы видим Божье правление, Божье провидение, как Он решил спасать народы. 11장입니다. 11 глава, 34절, 35절. 34-35. «Ибо кто познал ум Господень, или кто был советником ему, или кто дал ему наперед, чтобы он должен был воздать». 사람들이 주님의 마음을 몰랐던 거예요. Люди так и не познали сердце Господа. 주님의 계획을 몰랐던 Они не 거예요. знали его планов. 그래서 누가 주께 먼저 드리고 갚음을 받겠느냐 그 말이에요. Ибо кто дал ему наперед, чтобы он должен был воздать? 먼저 하나님이 주시는 거예요. Сначала же Бог дает. 만물이 주에게서 나오고 Ибо все из Него. 주로 말미암고 Ибо им и к Нему. 주에게로 돌아가는 거예요. То есть все возвращается к Нему же ведь. 그래서 영광은 그에게만 있는 И 겁니다. поэтому слава только у Него. 그래서 여기 Ему слава. 유대인 문제 있잖아요. Вот что касается вопроса иудеев. 자, 유대인에게 전했는데 배척했어요. Вот им была донесена благовестие, они отвергли. 그래서 이방인에게 구원의 기회를 И 주셨어요. открывается шанс для получения спасения язычника. 유대인이 시기하고 질투하죠. Израильтяне, естественно, позавидовали, возревновали. 이방인의 구원 문제가 끝나면 다시 유대인에게 기회를 주는 И 거예요. когда вопрос спасения у язычников закончится, и Израилю будет опять дан шанс. 하나님은 모든 사람이 구원받기를 원하시는 게 맞습니다. Это видно, что Бог желает, чтобы все люди получили 그래서 спасение. 창세기 12장에 아브라함을 선택할 때도 И когда в Бытие 12 главе, когда он избирал Авраама, 땅을 약속하시고 민족을 약속하시고 он обещал землю, обещал народы, 너는 복의 근원이 될지라 и сказал, ты будешь благословением. 영생의 복의 근원이 되는 То 거예요. есть будешь как бы основой благословения для вечной жизни. 그런데 그때도 이방인이 마음속에 있었던 거예요. Но и тогда в сердце у Бога были уже 그래서 язычники. 모든 민족이 너를 인해서 복을 받을 것이다. И все народы благословятся через тебя, 그것이 Авраама. 우리 로마서 9장부터 11장하고 같은 내용이에요. Содержание такое же перекликается, что есть к Римлянам с 9 главы по 11. 12장 3절의 말을 지금 풀어서 이렇게 지금 설명하는 То есть 거예요. 12 главу 3 стих вот так вот Бог раскрывает эту тему, объясняет. 그리고 여러 가지 문제가 있을 텐데 И есть разные проблемы. 여덟 번째 질문은 И 뭐냐면은 8 вопрос касается следующий. 신앙생활에서 특별히 주의해야 될 문제가 있다는 거예요. Что есть такой особый вопрос в нашей духовной жизни, на что мы должны обратить внимание. 로마서 14장 4절입니다. К Римлянам 14 глава 4 стих. «Кто ты, осуждающий чужого раба? Перед своим Господом стоит он или падает, и будет восставлен, ибо силен Бог восстановить его». 자, 나무 하인을 판단하는 너는 누구냐? Кто ты, осуждающий чужого раба? 자, 주인은 주님이셔요. То есть господином является сам Господь Бог. 자, 형제 판단하는 문제에 대해서 특별하게 이렇게 언급을 해두셨어요. Вот так вот идет ссылка, да, что касается вопроса, когда идет осуждение братьев. 적은 분량이 아니고 Это небольшое, это немалое количество, в общем-то. 14장, 15장에 걸쳐서 Потому что вот тут охватывается и 14 глава, и 15. 이 문제를 다루고 있는 Вот как 겁니다. раз рассматривается этот вопрос. 네가 누구간데 나무 하인을 판단하느냐? Что кто ты, осуждающий чужого раба? 판단하지 말라 그 То 말이잖아요. есть речь идет о том, что не надо осуждать. 14장 10절입니다. 10 стих 14 главы. «А ты что, осуждаешь брата твоего? Или ты, что унижаешь брата твоего? Все мы предстанем на суд Христов». 우리가 그리스도의 심판대 앞에 섰을 때에 Когда предстанем мы на суд Христов. 네가 형제를 판단하고 업신여기는 이 문제 때문에 Из-за того, что ты осуждал брата и унижал его, 이 문제는 특별히 각 사람이 자기 입으로 하나님께 직접 말하게 될 것이다 그 каждый 말이잖아요. человек своими устами уже будет говорить, отчитываться перед Богом. 근원은 하나님께로 우리가 나왔다고 말하고 То есть мы говорим, что мы пришли от Бога. 형제 판단에 대해서 말합니다. То есть и далее говорится о том, что об осуждении братьев. 구원받은 사람에게 형제 판단하는 문제가 중요하기 때문에 이 말을 하는 거예요. Наверное, это очень важный вопрос, когда вот спасенные люди позволяют осуждать братьев. Поэтому 거듭난 사람은 говорится, 누구나 이런 문제로 마음앓이를 해본 적이 있을 거예요.
Каждый человек, наверное, рожденный свыше, наверное, задумался насчет этого вопроса. 그래서 항상 하나님 앞에서 행하고 있다는 사실을 기억해야 됩니다. Всегда нужно помнить о том, что я всегда поступаю перед Богом на самом деле. 신앙생활에서 특별히 이것은 주의해야 될 문제. Особенно на этот вопрос нужно обратить особое внимание в духовной жизни. 다른 사람을 실족해 해도 문제고 Проблема, когда из-за нас притыкается другой человек, 다른 사람이 넘어질 것들을 앞에다가 두는 것도 문제고 и когда перед нами этот человек падает из-за нас, тоже проблема. 연약한 사람을 넘어지게 하면 안 되는 거기 때문에 Нельзя, чтобы немощный человек приткнулся из-за нас. 교회는 항상 연약한 사람 중심이 되면 안전할 수 있어요. А церковь всегда будет в безопасности или спокойно, когда в центре будут как раз немощные люди. 그래서 우리는 다 다른 사람이기 때문에 Мы все разные люди. 나같이 하라고 주장하면 안 되는 И не 겁니다. надо требовать от человека, чтобы он поступал точно как я. 주님의 피로 동일하게 Мы 구원받았지만 все одинаково получили спасение благодаря крови 하나는 Господа. 이러하고 하나는 저러해요. Просто понимать, что один такой, другой такой. 어떤 사람은 다른 연약함이 있고 У некоторых вот такие вот слабые стороны. 다른 사람은 또 다른 연약함이 있을 수 있는 А у другого 거잖아요. человека другая немощь какая-то. Это же 그래서 возможно. 우리가 항상 Поэтому мы всегда 형제 자매 사랑하는 걸 잊으면 안 됩니다. не должны забывать, что должны любить всех братьев и сестер. 이렇게 8개의 질문을 통해서 로마서를 살펴보면은 И когда на основе вот этих 8 вопросов будем рассматривать книгу к римлянам, 적절한 답을 만날 수가 있습니다. то можем найти соответствующие ответы. 그 안에 구원의 도리가 있고 Там есть учение о спасении. 이거를 틈틈이 읽고 또 숙지를 하면 И когда мы будем еще временами опять читать, будем глубже узнавать, 구원의 확신에 이를 수가 있는 거예요. тогда мы сможем достичь, то есть вот эти уверенности в своем спасении. 로마서를 구원 안 받은 사람에게 이 편지를 쓴 것이 아니고 Мы понимаем, что это послание к римлянам адресовано не к неверующим Рома, людям, 교회. а к церкви в Риме. 이미 구원받은 사람에게 복음의 교리를 다시 정리를 하고 확신을 준 겁니다. Уже полученным спасением людям, да, Бог упорядочивает это учение о спасении. 어느 누구나 교회 안에서 로마서가 아주 중요하다는 것을 반대하는 사람은 없을 거예요. Наверняка не найдется в любой церкви человек, который бы отрицал важность значения книги к римлянам. 저희도 강조합니다. И мы подчеркиваем. 왜? Почему? 적어도 우리 가운데서는 По крайней мере, среди нас 한 사람도 이뤄지지 아니하기를 바라기 때문이고 мы желаем, чтобы ни один человек не отпал от Господа, 아무도 실족하지 않고 낙오되지 않고 чтобы никто не отстал, не приткнулся. 주님 오시는 그날 그 앞에서 우리가 만나야 되지 않겠습니까? Мы же все должны потом представить день Господень, когда Он придет, так и встретиться там. 저는 질문을 통해서 간단하게 얘기를 했습니다. Через эти вопросы я так кратко затронул темы. 근데 다시 한번 설교를 들어보시고 Но поэтому еще раз вы прослушайте проповедь, 로마서를 다시 한번 읽어보시고 묵상하시기 바랍니다. еще раз перечитывайте книгу к римлянам и размышляйте. 그러면 구원 받는 데에 И тогда в вопросе спасения, 신앙생활 하는데 문제 없을 в 거예요. духовной жизни вашей христианской проблем не будет. 그리고 이제 실제로 신앙생활 가운데서 И вот живя вот этой реальной христианской жизнью, 어떻게 해야 되느냐 하는 문제는 что касается вопросов, как я должен поступать, 12장 1절부터 쭉 끝까지 나와 있어요. 12 главы, 끝까지. с 1 стиха и далее до конца уже описывается. 자세하게 그것도 읽어보시기 바랍니다. Поэтому желаю, чтобы вы детально тоже прочитали эти места. 네, 오늘은 여기까지 말씀드릴게요. На сегодня я бы завершил это. 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся вместе. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 진리의 말씀을 마음에 새기고 순종의 길을 걸어가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Дай Твой Господь, чтобы мы отложили слово истины в сердце своем и жили по пути послушания. 저희를 주님의 교회 가운데 모아주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты собрал нас в этой церкви Твоей Божией. 이 세상에 있는 동안에 거룩한 삶을 추구하도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, что мы достигали святости в этой жизни, пока живем на этой земле. 날마다 예수 그리스도의 형상으로 변화될 수 있도록 일깨워 И 주시옵소서. каждый день, Господь, пробуждай нас, дай нам бодрствовать, что мы каждый день уподабливались образу Твоему, Христос. 마침내 주님을 다시 만나는 날 잘하였도다 착하고 충성된 종아라는 칭찬을 얻도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Дай такую благодать, что в итоге, когда мы встретимся с Тобой, чтобы Ты похвалил нас и сказал: «Добрый и верный раб мой». 저희가 전하는 복음을 통해서 더 많은 사람이
구원받을 수 있도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы через нашу благую весть как можно больше людей получили спасение. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во 기도드립니다. имя Господа Иисуса Христа, воскресшего и искупившего нас, возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 찬